Друзья, всем привет! Продолжаем тему костров. И сегодня на очереди такой тип костра, как надья. Классическая надья из 3 бревен. Еще этот костер называют таежным. Давно я хотел снять видео об этом костре, но ждал подходящего момента. А именно, когда наступит зима, показать основную задачу костра этого, так как предназначен этот костер для обогрева группы в зимнее время года. Для туристов, которые приходят в лес с ночевкой, костер горит очень долго, не надо заморачиваться. Но единственное, что бревна толстые, нужно немножко вначале повозиться, потом не надо заморачиваться с поиском дров, искать. Ладно, мы тут с Аней приехали сегодня в лесочек. Сегодня ожидаются посиделки вечерние у костра, пообщаемся, мясо пожарим. Но снимать буду по минимуму, так как видео более тематическое такое. Буду рассказывать о костре. Давайте приступим к делу, не будем терять время. Вот. Те люди, которые знают этот костер, опытные туристы, можете выключать это видео, вам это будет неинтересно, так как видео больше обучающее для новичков. Вот. Давайте приступим. Надья – это таежный, долгоиграющий, а точнее сказать тлеющий костер, который чаще всего используется для ночевки в лесу в зимнее время года. Слово «надья» означает «костер» с финского языка. Главная особенность надьи – длительное горение. Это самый долгоиграющий костер, который не требует частого подбрасывания дров. И если сделать все правильно, горит всю ночь, давая отличный жар, что позволяет группе людей комфортно переночевать в лесу при низких температурах, даже не имея при себе спального мешка. Блин, вот такой ракурс, Сань. Не, я стесняюсь. Я топор снимаю. Существует как минимум 2 основных варианта устройства надьи. Один из них – это из 2 бревен. Но сегодня мы поговорим о надье из 3 бревен. Этот вариант прост в изготовлении и неприхотлив настолько, что продолжит гореть, даже если на него сверху с веток упадет сугроб. Для костра нам потребуется 3 бревна длиной от 2 метров и диаметром от 25 сантиметров. Строгих правил здесь нет. Делайте по возможности, рассчитывая на свои силы. Так, значит, ребят, у нас имеется 3 бревна. Мы сейчас зашкурим это все это дело. По усмотрению можно снять кору или оставить ее. С корой древесина будет гореть немного дольше, но при этом горение коры вызывает едкий горький дым, что нам не нужно. Поэтому зашкуриваем и обрубаем сучки, подготовив тем самым бревна для костра. С одной стороны бревна делаем затески, нарушить структуру бревна, чтобы лучше разгоралось. Вот такие небольшие, просто нарушить волокна. Так, ребят, древесину берем любую сухую, то, что находим в лесу. Лучше всего подойдет, конечно, сосна, так как елка, она имеет такой специфический смолистый дым, перед которым очень невозможно находиться. Это, во-первых. Во-вторых, елка, она выстреливает смолой, может отлетать угли, что не весьма удобно, когда вы обустроили лагерь там со спальником, может на одежду прожечь или спальник прожечь. В общем, лучше всего подходит это сосна. Но так как у нас ничего здесь нет подходящего, хотя на заднем фоне сосны там у нас, но ничего мы подходящего не нашли, сушин нет, они деревья живые. Вот. В общем, ладно, приступим, сейчас будем разводить. Сейчас Саня доделает. Значит, что получается? У нас 2 бревна вот этими затесками, которые мы затесали, кладем друг к другу. Желательно выбирать место ровное, чтобы бревна не скатывалось, когда будет снег таять. Вот. И желательно можно подложить 2 поперечины, вот так, горизонтально. Примерно, да, вот так вот. И на них ложить уже бревна. Но мы с этим заморачиваться не стали, мы просто вобьем по бокам клинья, я так думаю. Либо не будем заморачиваться, посмотрим, как она себя поведет. Клинья — это не проблема вбить, если она будет разъезжаться, сделаем. Главная вот основная задача — это
Два бревна затесали, положили друг к другу. Сейчас сюда кладется растопка, но сейчас покажу. И сверху кладется третье бревно. Бересты особо не найдешь. Берез нету, бересты нет, поэтому будем растапливать как можем. Нашли хвороста сухого, положили. Кладется по периметру кучками небольшими. Раз, два и три по всей длине. И поджигаем. Вот здесь, смотрите, сделали специально тягу, чтобы было отверстие сделано, чтобы тяга была по всей длине. Вот. И там тоже. Вот сейчас она более-менее сейчас начнет загораться. И будем ложить третье бревно тогда. Когда растопка прогорела и на бревнах образовались угли, на них кладем третье бревно. Под него можно подложить небольшую щепу по краям, придав тем самым большую тягу для горения. Когда верхнее бревно займется, убираем щепы и все остатки от растопки. И если все сделано правильно, уже через несколько минут надья перейдет в рабочее состояние. Положили, значит, третье бревно. Сейчас оно возьмется, моментом тяга есть. Моментально, но уже, смотрите, здесь поддувает хорошо, здесь уже начинает подгорать, загораться хорошо. Так, ребят, ну прошло минут 15-20 где-то примерно. Начинается, надья начинает работать уже. Отлично все. Уже начинает греть. Световой день стал значительно длиннее, но несмотря на это, для нас он пролетел как-то очень быстро. Время заняться мясом. С собой у нас несколько отличных стейков свиной шеи. Нарезаем на средние кусочки. Мясо будет готовиться на большом расстоянии от огня, высоко над углями. Процесс приготовления будет долгим, но спешить нам некуда. Но так мясо не сгорит и будет равномерно прожаренным и очень сочным. Хорошие кусочки. Ну да, на рожне пожарим. Готовить будем нашим излюбленным способом – на рожне. Застряем несколько веточек. Сегодня решили специи не использовать, только соль. Можно добавить еще черный молотый перец, но хорошее мясо не нуждается в никаких специях, поэтому только соль. Для лучшего жара решили бревна перевернуть углями наружу. Если хорошее мясо, нормально будет все. Прожарится, это шейка. На рожне самое то. Мне в комментариях там писали, типа, Разорвало. сделай типа шашлык на костре. Ну, блин, это все равно, это тащить мангал, шампуры, ну это неинтересно, это все для дома, мне кажется, не знаю. Это ну я придумала. сделаю, конечно, кто просит, наверное, мне кажется. Но все равно для походов это вот не тащите там мангал, угли эти все, вот просто Вот. на рожне сделал, да, самое оно. Дальше от комментариев воздержусь, смотрим и любуемся. Высоковато. Нормально, жара хватит. Спешить нам некуда. Потихонечку будет оно гореть здесь. Потихонечку будет жариться. Спешить некуда. Жара хватает.
Мои висят. Да. Мои рюкзаки. Я уже даже не запоминаю, когда я их вешаю.